40 различных клубов и секций, 3 цирка и новый театр. Долгое время взрослые и дети занимались творчеством под протекающей крышей и с промерзающими окнами. Ремонт городского ГТК начался 3 года назад. Сначала, как и положено, обновили кровлю, затем установили современные стеклопакеты. Было положено начало большого ремонта. С 1961 года такого ремонта, масштабного такого ремонта, капитального ремонта не было ни разу. Все ремонты, которые были текущие, они практически такой масштаб не охватывали. Это первый ремонт с 1961 года. Сейчас строители заканчивают ремонт фасада с задней стороны здания. Отсюда начали потому, что здесь нет крыши, а значит осенью нормально работать не получится. Кстати, в ближайшие 1,5 месяца люди будут попадать в здание через черный вход. Строители обещают, что неудобства эти временные. Уже 10 октября они должны сдать объект, если обойдется без затяжных дождей. Я не могу прогнозировать, сколько времени продлятся непогодные условия. Если, допустим, они еще день-два, то, я думаю, они нам не помешают в срок уложиться. У нас достаточно людей для производственных работ. В общем, все есть для того, чтобы работу выполнить в срок. В этом году в ремонт и благоустройство городского ТК будет вложено 7 миллионов рублей. Но уже есть планы на будущее лето привести в порядок концертный зал на 500 зрителей. Денис Востриков, Олег Писарев, Мост ТВ.